Мы говорим о людях, которые в студенческом спорте не потому, что их кто-то заставляет или обязывает. На это есть причина совершенно иного порядка. Герои нашей программы – это люди, которые студенческим спортом просто живут. С вами программа «Живу студенческим спортом» и я, ее ведущая Вероника Дзвоник. Здравствуйте! Здравствуйте! Баскетбольный дел мастера, еще недавно выступавший сам, а сегодня уже тренирующий команду своего университета. Ведущий спортивный вуз страны всегда в окружении спортсменов. Как же в таком случае не жить студенческим спортом? Подробности в материале Геннадия Кушникова. В данный момент творческая группа программы «Живу студенческим спортом» находится в баскетбольном зале «Роговк Смит». Именно здесь коротает вечера герой нашей программы баскетбольный дел мастер» Сергей Лаптев. Выпускник и преподаватель Ругук-Смит, тренер мужской сборной университета по баскетболу, руководитель аппарата ректора в студенческом баскетболе с 2004 года. Спортивный вуз выбрал по причине того, что он дает гармоничное образование, развивает мышление, тело и дух. Главный жизненный принцип – дисциплина должна быть во всем, и в спорте, и в жизни. Для Сергея Лаптева за 8 лет обучения и преподавания Ругук-Смит баскетбольный зал стал вторым домом. Здесь почти каждый игрок для него родственная душа. Правда, по вечерам здесь место посиделок и чаепитий проходят тренировки. Меньше года назад Сергей играл сам. Теперь стоит у руля команды. Сегодня он признается, сильно волновался, когда роль игрока сменил на тренера. Человек 10-12 из моего состава, из общего. Это те люди, с которыми я ни год, и ни два отыграл на одной площадке, вместе ели один хлеб, вместе выигрывали, вместе проигрывали. И я задумывался о том, как это будет. Но, наверное, вы знаете, с первой, со второй тренировкой эти, ну, не то что волнение даже, какое-то смущение, оно прошло. Потому что я понял, что ребята видят во мне на сегодняшний день, видят тренера, видят старшего товарища. И неважно, чем ты занимаешься, занимаешься ли ты баскетболом, футболом, бизнесом или еще где-то. Если ты предан своему делу, это ценится, это уважается. Итак, сегодня у нас в гостях Сергей Лаптев, выпускник Кургуф смит тренер университетской сборной по баскетболу. Сергей, здравствуйте. здравствуйте. Скажите, пожалуйста, фраза "живу студенческим спортом" – это про вас? Какой смысл вы в нее вкладываете? Да, действительно, наверное, это применительно ко мне к моему образу жизни поскольку для меня, наверное, понятие «живу студенческим спортом» включается два основных понятие – это тренерство студенческой сборной и написание диссертации на тему студенческого баскетбола. И вот эти две составляющих, которые неразрывно друг с другом связаны, вот и живут во мне, и идет противоборство. Чему больше отдать времени – тренерство или написание диссертации? Что важнее для меня сейчас – наука или спорт? Поэтому ну, вот это противоборство, но ну, оно, наверное, тем интереснее жить становится. Поэтому живу студенческим спортом – это непосредственно про меня. Вот современный наш российский спорт, в частности, московский, он все-таки живет или выживает? Судя по тому, что я все-таки по жизни стараюсь придерживаться оптимистичных нотах, то есть я сам по жизни оптимист, поэтому несмотря ни на какие негативные моменты, которые есть в студенческом спорте, в частности в нашем, в столичном, ведь все, все это считают и правильно считают, что Москва, она перенасыщена всеми мероприятиями, то есть народу особо уже ничего не нужно, поэтому как мы можем говорить, что происходит у нас с нашим студенческим спортом, если мы идем на матчи Евролиги, на топовые матчи Евролиги, где играется из с лидерами мирового баскетбола и видим полупустые трибуны сейчас, то что мы хотим от студенческого спорта? Да, есть люди заинтересованные в его развитии, есть люди, которые хотят поднять его на новый, на более высокий уровень, причем прекрасно понимая, что особо финансирование не выделяется, то есть финансируют, ну, наверное, непосредственно, что-то другое у нас в столице финансируется, нежели студенческий спорт, хотя все равно он есть, я не скажу, что он выживает. Действительно происходят интересные мероприятия, яркие события. Брать э, такие разовые, может быть, мероприятия, как недавно прошедший у нас в УЗИ матч звезд. Действительно большое масштабное мероприятие. Раз за разом проходят раз в два года всероссийские универсиады летние и зимние, на которых мне посчастливилось быть и на одной летней, и на второй. Поэтому, наверное, все-таки он живет. Не знаю, сколько потребуется времени для того, чтобы развить его и поднять на какой-то более качественный уровень, но студенческий спорт живет, и я в этом уверен. Что движет вами, когда вы каждое утро просыпаетесь и идете на работу? Какова мотивация? общался с многими одноклассниками и слышал от них, вот, опять утром, опять мне на учебу, опять на занятия. У меня такого вопроса не вставало никогда. Главное, наверное, сейчас в моей деятельности просыпаясь каждое утро, знать, что я приду и вижу, увижу лица заинтересованных ребят, с которыми я буду работать, с которыми мне интересно работать, которым со мной, в свою очередь, также интересно. Поэтому для меня, наверное, это самое важное. И это движет мною каждый день, каждое утро, несмотря на то, будни это или выходные. Вам, все-таки, я считаю, посчастливилось то, что вы выступаете там в рамках ассоциации студенческого баскетбола организация, которая вот этой самой структурой отличается. Вы как участники знаете это все изнутри. Насколько, ну, если оценивать значимость этой организации? то большую работу она выполняет. Для студентов она вообще, можно и оценить? Шестой сезон идет в АСБ. Я все эти шесть сезонов видел, они все прошли на моих глазах, будучи как пять лет игроком. И сейчас в роли тренера. Действительно, ассоциация поднимает баскетбол. Ну, говорить о том, что первый, первый сезон в Москве участвовало 8 команд, ну, по всей России, если я ошибаюсь, порядка 80 команд. Сейчас это количество увеличивается до 800 команд. Понятно, что можно увеличивать количество, но при этом качество будет оставлять желать лучшего. Но видя ту работу, которую они проводят, видя информационную составляющую, качественную составляющую, то в каких условиях проводятся эти чемпионаты, как ребят, ребят действительно стараются возвести до уровня профессиональных игроков. То есть тот же матч звезд, который проводится, ребята, пусть они там рядовые студенты, но стараются сделать так, чтобы они себя чувствовали настоящими звездами. Пусть таковыми они не являются, но стремятся к этому. Поэтому баскетбол, в отличие, может быть, даже от других видов спорта, имея свою ассоциацию студенческого баскетбола, он действительно среди других видов в студенческом спорте, ну, наверное, может быть, немножечко идет впереди в плане вот, в таком плане, что есть своя организация. Он очень позитивная личность, там, прикрикнуть, подбодрить, очень много побадривает, в общем, задает позитивную атмосферу. Начался более, наверное, упорный тренировочный процесс над физическими качествами. Рамки немного ужесточились, опоздание на тренировку на 5 минут, к примеру, значит, что сегодня для тебя день завершен. Четыре года мы играли в одной команде, не честь одного вуза. Мы построили отношения наши на взаимоважении, да, пускай вне площадки у нас а дружественные отношения, можем посмеяться, пошутить, но как бы на тренировке всегда Сергей Олегович, это да, тренер, всегда по имя отчеству, пускай даже там раздевалки Сережи там и так далее, но как бы стараемся держать э, такую атмосферу, да, субординации. Как вам в силу вашей занятости, того, что живете историческим спортом, хватает ли времени там на личную жизнь, на друзей? Они вас еще не записали в список там заядлых трудоголиков? Клеймо не поставили. Но они пытаются это сделать. Я всячески отбиваюсь от этого, потому что им времени не хватает на общение. Поэтому, нет, все относятся к этому с пониманием. Ну, стараемся выискивать время для, для личной жизни, для общения с друзьями, близкими. Которые к нашей программе, мы изучали психологию, так перелистали несколько страничек и выяснили, что согласно структурному гороскопу вы являетесь вектором. Главная задача Вектора – беспокоиться самому и заряжать беспокойством других. Эпатажен, не приемлет банальности, не привык отсиживаться за спиной, быть таким, как все. Подчиненным почти всегда приходится бороться со своеобразием шефа. Представителями этого типа являются Никит Сергеевич Хрущев, Александр Сергеевич Пушкин, Элвис Пресли, Владимир Жириновский, Валерия Новодворская. Для определения психологического типа необходимо знать, год какого животного вы родились и знак зодиака. Вы согласны с этими словами или психологи немного лукавят? Что там указано про равнодушие, действительно мне это это не нравится, это качество, и применительно к ребятам я им все время об этом говорю. Потому что мы с вами сколько угодно можем 10-20 раз тренироваться в неделю, отрабатывать броски, отрабатывать ведение. Над всем этим можно поработать. Но если глаза не горят, если вы равнодушны к тому, что вы делаете, над этим я никак с вами не поработаю. Поэтому равнодушных в команде нет. Все, кто были, все ушли. К этому же типу, к Вектору, относятся такие люди, как Никита Хрущев, Владимир Жириновский, Валерия Новодворская, Александр Сергеевич Пушкин. У вас с ними одинаковый психологический тип. Как вы думаете, есть что-то похожее, вот зная этих людей и зная себя? Вы знаете, тяжело, тяжело что-то ответить, насколько мы близки, или насколько мы близки по типу, или вот там по структурному гороскопу, особенно с такими персонажами, как Валерия Новодворская. Ну, любопытно слышать, я даже после передачи обязательно поинтересуюсь и поближе изучу типологию этих персонажей. Сергей, у вас такая простая русская фамилия, простак ли вы по жизни? Да. Я не задумываясь, отвечу «да». Стараюсь не искать каких-то там хитрых путей, а стараюсь ну, как-то брать, наверное, прямотой. Может быть, где-то это меня губит, может быть, где-то это помогает, но я просто так. Сергей, москвичи и гости столицы также заинтересовались в вашей персоной. Специально для вас мы подготовили рубрику «Вопросы из народа». Сейчас предлагаю вам посмотреть, ну и по возможности ответить. Судя по фотографии, он находится за своей девушкой. Вот хотелось бы узнать, как он строит свои отношения с своими студентками и возникает ли у него служебный роман? Хорошо, хорошо, хороший вопрос мне понравилось. На моей короткой там или длинной памяти служебных романов не возникало, поскольку уже достаточно длительное время у меня есть постоянная спутница жизни, поэтому нет, служебных романов не возникало не надеетесь. Хорошо. Судя по фотографии, парень очень позитивный. А, ну пусть тогда он порадует нас и расскажет какой-нибудь свой любимый анекдот. Когда вы меня спрашиваете про анекдот, первый почему-то я вспомнил своего однофамильца Лаптева. В университете есть профессор, а, мой однофамилец, профессор Лап. Ему уже порядка 80 лет. И вот он, приходя ко мне в кабинет, ну, мы очень много так с ним общаемся, коль мы оба Лаптева, рассказывает много, много разных интересных пословиц, поговорок, которые он придумал сам. Пол стаканчика сухого для подачи углового, два стаканчика кагора для хорошего отбора. Ну, пивка для рывка, это тоже все понятно. Он тренирует студенческую команду. А это деньги небольшие. Чем он на жизнь зарабатывает? Чем он на жизнь зарабатывает? Помимо тренерства студенческой команды, я так как в ВУЗе уже очень-очень давно, и в ВУЗе на данный момент я являюсь руководителем аппарата ректора, то есть работаю в административной структуре, поэтому все нормально, не переживай. Не случайно наша программа называется Живу студенческим спортом. А я я помню, думаю, без подарка приехал. Ну, Сергей, я думаю, на сегодня день мы должны подарки подарить. Вот эта маечка. Спасибо большое. Сейчас мы ее вот так вот живу студенческим спортом, да, чтобы было видно. Уж не знаю, какого вы Сергея размера, это я не дать, но надеюсь, вот эта вот футболочка подойдет. Да, это вам. Спасибо, Пожалуйста спасибо стать. большое. мы говорим о студенческом спорте, хочу пожелать и всем, всем, кто имеет к этому отношение. Работайте, вкладывайте душу, вкладывайте сердце, потому что работа именно душой и сердцем в любой отрасли это самое главное. Здоровья вам всем, всего вам самого наилучшего. С вами была программа «Живу студенческим спортом». Подкрепляйте свои слова действиями, а действия не забывайте об идее и людях, которые вместе с вами ею живут. До скорой встречи!